Ахмед Закаев, глава правительства Чеченской республики Ичкерия в изгнании, личный враг Рамзана Кадырова и Владимира Путина, 26 февраля заявил о готовности чеченцев, живущих в Европе, бороться против российской армии, которая вторглась в Украину 24 февраля. Подпишись на канал, поставь лайк, нажми колокольчик, оставь свой комментарий под видео. Ахмед Закаев уверен, что распад России уже начался, и той страны, которую мы знали, больше не будет на карте мира. Я уверен в том, что мы уже стали свидетелями распада России, Российской империи. Той страны, которую мы знали до начала российской агрессии в Украину 24 февраля, по моему глубокому убеждению, больше не будет на карте мира. Этой страны не должно быть, и ее не будет. Потому что она представляет угрозу не только Украине и Чечне, Кавказу и соседним государствам, а и представляют угрозу для всего цивилизованного мира. И мир на это отреагировал должным образом. Для мира должно быть понятно, что победа Украины означает демонтаж этого российского государственного образования, террористического государственного образования. Любые переговоры с Путиным невозможны после 17 марта, когда Международный уголовный суд выдал орден на его арест, отметил Закаев. Я думаю, что никаких переговоров с Путиным уже не должно быть, и их не будет. Потому что президент Украины еще до того, как Путина объявили на весь мир военным преступником, однозначно заявил о том, что с этим человеком он разговаривать не будет. И это была очень правильная и четкая позиция. А после того, как был выдан орден на арест Путина, и он официально уже международным уголовным судом объявлен как преступник, подозреваемый в похищении украинских детей, я не думаю, что президент Зеленский или кто-либо осмелится разговаривать с Путиным и вести какие-то политические переговоры. Легендарная фраза Джахара Дудаева «Россия умрет, когда взойдет украинское солнце». На вопрос, реально ли говорил Дудаев эти слова при жизни, Закаев ответил следующее. В 1995 году я находился вместе с Джахаром в комнате, где он давал это интервью. Он реально это сказал. И тогда для меня это было непонятно. Что он имеет в виду, просто никак не укладывалось в голове, что Украина и Россия смогут непримиримо схлестнуться. Джахар говорил об этом не потому, что он был ясновидящим или провидцем. Он просто очень хорошо знал эту систему. Он знал, почему Россия начала войну в Чечне и какие действия за этим последуют. Сегодня мы стали свидетелями того, что солнце Украины взошло, и мир меняется сегодня, и Кавказ освободится. Я абсолютно в этом уверен. Путин платит Кадырову ежедневно 1 миллиард рублей, чтобы в Чечне все было спокойно, чтобы не было протестов. И Кадыров из-за страха выстроил в Чечне тоталитарный строй, в котором всех инакомыслящих убивают. Это официальная сумма. Путин платит бюджет Кадырова 360 с чем из миллиардов в год. Если перевести эту сумму в день, это получается около 1 миллиарда рублей. Это официальная информация, я ее не выдумал. Ситуация в Чечне сейчас, да и последние 15 лет такова. Если в России за инкомыслие, за какие-то высказывания, за протестные акции преследуют, сажают в тюрьму, штрафуют или выдворяют, то в Чечне этих людей просто убивают. Они исчезают. И у чеченцев выработался или срабатывает инстинкт самосохранения. Кадыровцы ненавидят своего Дона. И как только поменяется ситуация в Москве, то за три дня и поменяется она в Чечне. Такой поддержки у Кадырова в Чечне нет на самом деле. Как только пойдет послабление в самой Москве и изменится формат власти, а он изменится, формат власти в Чечне изменится за три дня. Я абсолютно в этом уверен. Тех людей, которые он показывает, кадыровцы, это все абсолютно от лукавого. Дело в том, что он этих людей унижает, оскорбляет больше, чем кого-либо. И эти люди просто тихо ненавидят его. Когда Кадыров появляется рядом с ними, они все обезоружены на самом деле. У них забирают из автоматов бойки. Кроме его личных каких-то приближенных людей, которые рядом с ним и которые кормятся с его рук. Закаев уверен, что Путин поставил главой Чечни Кадырова, чтобы отомстить чеченскому народу за проигрыш в Первой Чеченской войне. Назначение Кадырова на эту должность – это была месть Путина всему чеченскому народу за первое поражение в войне русских от а чеченцев. У Путина был выбор – он мог назначить любого из тех чеченцев-коллаборантов, которые находились в Москве. Это Хасбулатов, это Хаджия Суламбек, это Заугаев. Вот эта вся парт-номенклатура, которая в свое время существовала, которую Россия готовила для себя, они все находились в Москве. Он отомстил чеченцам. Есть такая поговорка «Каждый народ заслуживает своего лидера и руководителя» и поставили на чеченцами вот этого морального урода. Я этого субъекта не считаю ни политическим оппонентом, ни политиком. Это моральный урод, который предал все и вся для того, чтобы жить так, как он живет сегодня. Он продался за благо, за благосостояние, за то, чтобы иметь власть, возможность издеваться, убивать, унижать, хвастаться своим богатством. Два чеченских батальона имени Шейха Мансура и Джахара Дудаева в составе иностранного легиона сегодня участвуют в боевых действиях в войне против российских захватчиков. Мы благодарны всем иностранцам, которые воюют за независимость Украины. Украина обязательно победит в этой войне с расистами. Слава Украине! Слава нашим героям ВСУ!